Американские военные отчитались об ударах по территории Ирана. При этом разведка говорит, массированные атаки не стали весомым аргументом для Тегерана. Индия вызвала российского дипломата из-за гибели моряков в Черном море. В Кремле говорят «били и будем бить». В Лондоне собрались министры на первое заседание правительства Энди Бюрнема. Бои на веслах в Южно-Китайском море между военнослужащими Китая и Филиппин. На инцидент отреагировали в Госдепартаменте США. Глава ФБР Каш Паттель планирует осенью посетить Россию. Дональд Трамп ввел 50% тарифы на товары из Канады. А в Индии фермеры не хотят допускать на свой рынок американцев. Лесные пожары в Испании и аномальные ливни в Азии. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Соединенные Штаты сообщили о завершении 10-й подряд серии ночных ударов по территории Ирана. По данным Центрального командования США, под удар попали военные командные пункты, позиции противовоздушной обороны, площадки запуска ракет и беспилотников, а также объекты, связанные с военно-морской инфраструктурой. В Вашингтоне заявляют, что операция направлена на снижение возможности Ирана атаковать коммерческие суда в Ормузском проливе. Иран, в свою очередь, продолжает наносить ответные удары. Государственное телевидение страны показало кадры, которые, как утверждается, демонстрируют запуск ракет и беспилотников по американским военным базам в странах Персидского залива. Боевые действия уже отражаются на судоходстве. По данным аналитической компании Каплер, в понедельник через Ормузский пролив прошли 4 грузовых судна. Днем ранее их было 7. Большинство рейсов выполнялось по маршруту вдоль иранского побережья. Британское агентство по безопасности морского судоходства UKMTO сообщило, что получило несколько сообщений от экипажа танкера, который заявил о попадании неизвестного снаряда в Ормузском проливе в 8 морских милях к северо-востоку от оманского порта Лима. Ведомство сообщает, что инцидент расследуется, а всем судам рекомендовано соблюдать повышенные меры безопасности. Еще одним фактором риска стало заявление йеменских хуситов о введении морской блокады Саудовской Аравии. После этого власти королевства объявили об усилении защиты судов, проходящих через Баб-эль-Мандебский пролив. Этот маршрут приобретает особое значение для экспорта нефти после резкого сокращения перевозок через Ормуз. Эскалация конфликта начинает сказываться и на гражданской авиации. По информации The Jerusalem Post, в Израиле прошло экстренное совещание с участием министра транспорта и руководства авиационных служб. Рассматривается возможность отмены до 30 рейсов в сутки в аэропорту Бен-Гурион в случае дальнейшего ухудшения ситуации, даже если Иран не нанесет прямых ударов по территории Израиля. Американские удары по Ирану, вероятно, не заставят Тегеран изменить свою позицию на переговорах. Об этом со ссылкой на новую оценку разведывательного сообщества США пишет The Washington Post. По данным издания, аналитики считают, что иранское руководство не ощущает достаточного давления, чтобы пойти на существенные уступки. Как отмечает газета, в американской разведке полагают, что отношения между Вашингтоном и Тегераном находятся в состоянии неопределенности между полномасштабной войной и дипломатическим урегулированием. При этом дальнейшее наращивание военной кампании, по оценке разведки, может привести к политическим рискам для администрации Дональда Трампа, особенно если речь зайдет о возможном применении сухопутных войск. Вместе с тем, представители разведсообщества подчеркивают, что речь идет не о прогнозе, а об аналитической оценке, основанной на совокупности разведданных. Директор программы по Ближнему Востоку аналитического центра Atlantic Council Джонатан Паников заявил The Washington Post, что нынешняя стратегия Белого дома, по всей видимости, строится на предположении, усиление военного давления сделает Иран более сговорчивым. Однако, по его словам, иранские власти уже неоднократно демонстрировали готовность выдерживать серьезные удары ради сохранения существующей политической системы. Эксперт также выразил сомнение, что Вашингтон решится на наземную военную операцию, и предположил, что конфликт может продолжиться чередованием новых вспышек боевых действий и периодов относительного затишья. Глава президентского руководящего совета Йемена Рашад Аль-Алими заявил о намерении возобновить экспорт нефти. По его словам, доходы от поставок планируется направить на выплату зарплат, улучшение государственных услуг и поддержку экономики страны. В соответствии с нашей ответственностью по облегчению страданий народа, мы объявляем, что начиная с сегодняшнего дня будем всеми возможными средствами добиваться возобновления экспорта нефти и направлять полученные доходы на благо йеменского народа, где бы он ни находился. Нашими приоритетами являются выполнение основных обязательств государства, выплата заработной платы, улучшение качества государственных услуг и поддержка экономической стабильности, чтобы богатства Йемена служили всем йеменцам, а не оставались заложниками безрассудства и вымогательства со
стороны вооруженных формирований. Я также хотел бы напомнить, что в течение последнего периода правительство проявляло максимальную сдержанность после того, как вооруженные формирования нанесли удары по нефтяной инфраструктуре, жизненно важной для национальной экономики, и попытались ввергнуть страну в полномасштабный гуманитарный кризис. Индия вызвала временного поверенного в делах России Владимира Ладанова после гибели 4 граждан Индии в результате удара по грузовому судну Golden Leo в Черном море. В Нью-Дели заявили, что выразили российской стороне серьезную обеспокоенность произошедшим. По данным украинских властей, 19 июля судно под флагом Гвинеи-Бисау, выходившее из порта Одессы, было поражено 3 российскими крылатыми ракетами. Как утверждает Украина, на борту находились граждане Индии и Сирии, а всего в результате удара погибли 10 человек, включая 4 индийских моряков. Агентство Reuters подтвердило, что атакованным судном был именно Golden Leo, сопоставив его конструкцию с архивными изображениями. В Кремле заявили, что продолжают разъяснять свою позицию индийским партнерам. Мы продолжаем наши контакты с индийскими партнерами, мы разъясняем нашу позицию, а главное, наши вооруженные силы наносят и будут продолжать наносить удары по тем судам, которые задействованы в перевозке амуниции, вооружений и так далее для целей киевского режима. У берегов Румынии получило повреждение судно под флагом Либерии, следовавшее из Египта в Украину. Об этом сообщил президент Румынии Нику Шордан. По его словам, инцидент произошел примерно в 20 морских милях от румынского побережья, за пределами территориальных вод страны. Румынские спасательные службы эвакуировали экипаж. 3 человека получили ранения и были доставлены на берег для оказания медицинской помощи. К судну также направили буксир, чтобы предотвратить его дрейф и возможную угрозу судоходству. Президент Румынии заявил, что государственные органы выясняют обстоятельства, причины и возможных ответственных за произошедшее. Румыния, являющаяся членом Евросоюза и НАТО, ранее неоднократно сообщала о случаях нарушения своего воздушного пространства и территориальных вод беспилотниками на фоне боевых действий в Украине. Россия ранее отвергала ответственность за подобные инциденты, либо заявляла, что они являются результатом действий Украины или провокаций с ее стороны. В Кремле заявили, что после недавних ударов по логистическим центрам крупнейшего российского онлайн-ритейлера Wildberries компания и малый бизнес понесли убытки. По словам пресс-секретаря Путина Дмитрия Пескова, правительство занимается решением этой ситуации. Москва всячески отрицает заявление украинской стороны о том, что склады Wildberries якобы использовались для перевозки военных грузов. Это не так. Киевский режим продолжает, собственно, наносить удары по мирным целям. В этом террористическая сущность киевского режима. Что касается упомянутой вами компании, действительно ситуация непростая в связи с теми убытками, которые понесла и сама компания, и представители малого и среднего бизнеса. Этим вопросом занимается правительство. Напомним, ранее беспилотники атаковали 2 крупных логистических комплекса Wildberries в Котовске и Электростале. В результате возникли пожары и были нарушены операции компании, которая, по собственным данным, ежедневно обрабатывает более 20 миллионов заказов. Российские войска продолжают наносить удары по украинским городам. Накануне вечером, 20 июля, российские беспилотники атаковали Сумы. Один из дронов попал в гипермаркет сети «Эпицентр», единственный магазин сети в городе. В результате начался масштабный пожар, который охватил почти все здания. По данным областной военной администрации, спасателям пришлось работать под угрозой повторных ударов, поскольку российские беспилотники продолжали находиться над районом атаки. Ночью под удар попало Запорожье. По информации главы областной военной администрации Ивана Федорова, погибли 2 человека, еще 9 получили ранения. Повреждены многоэтажный жилой дом, автомобили и другая гражданская инфраструктура. Город практически ежедневно подвергается атакам дронов и управляемых авиабомб. Днем Россия нанесла массированный удар по Одессе, применив ударные беспилотники и противокорабельные ракеты «Оникс». По данным украинских властей, ракета поразила гражданское судно у побережья, а один из беспилотников попал в 4-этажный жилой дом в центре города. Пострадали как минимум 3 человека. 17-летний юноша, 23-летняя девушка и мужчина, которому помощь оказали на месте. Были повреждены жилые дома, припаркованные автомобили и соседние здания. Дроны заходили прямо на центр города, а после атаки беспилотников по Одессе были выпущены ракеты, часть которых удалось сбить силам ПВО. По словам главы Одесской областной администрации Олега Кипера, регион с начала июля практически ежедневно подвергается российским ударам. В Лондоне министры нового британского правительства прибыли на Даунинг-стрит, 10, где премьер-министр Энди Бёрнэм провел первое заседание кабинета. Встреча состоялась на следующий день после его вступления в должность и масштабных кадровых перестановок.
Новый состав правительства должен определить первоочередные шаги кабинета, включая меры по снижению стоимости жизни, поддержку экономики и реформы государственного управления. Ранее Бёрнем заявил, что его команда будет представлять разные течения лейбористской партии и сосредоточиться на выполнении предвыборных обещаний. Германия намерена сохранить влияние на производителя бронетехники KNDS. Об этом заявил министр обороны Борис Писториус во время визита на предприятие компании в Касселе. Наша позиция ясна. Мы хотим сохранить эту ключевую немецкую технологию под немецким контролем, на равноправной основе, с нашими французскими партнерами. Каким именно будет решение, пока предстоит определить. Это станет ясно в ходе обсуждений и принятия решений в ближайшие недели. Да, время от времени можно услышать публичные заявления о том, что в войнах будущего, или даже уже сегодня, значение имеют только беспилотники. Что танки, самоходные гаубицы или бронетранспортеры больше никому не нужны. Это совсем не так. На самом деле нам необходимо и то, и другое. Нам нужен сбалансированный набор пилотируемых и беспилотных систем на море, в воздухе и на земле. В Маниле началась встреча министров иностранных дел стран АСЕАН и их партнеров. Одной из главных тем стали последствия конфликта между США и Ираном. Участники обсуждают возможные перебои с поставками нефти через Ормузский пролив, а также влияние ситуации на мировую экономику. Глава МИД Филиппин Мария Тереза Лосара заявила, что мир переживает период нестабильности, и сейчас особенно важно действовать сообща. Кроме того, министры планируют обсудить войну в Мьянме и ситуацию в Южно-Китайском море. В Манилу уже прибыл госсекретарь США Марко Рубио. По данным СМИ, на полях встречи он может провести переговоры с министром иностранных дел Китая Ван И. Новое столкновение между Китаем и Филиппинами произошло в районе второй отмели Томаса в Южно-Китайском море. На кадрах, снятых очевидцами, видно, как небольшие суда береговой охраны Китая и военнослужащих ВМС Филиппин идут на таран, а экипажи наносят друг другу удары веслами. Подлинность видео подтверждена по спутниковым снимкам, временным меткам и другим опубликованным материалам. После инцидента стороны обменялись взаимными обвинениями. Манила заявила, что один из филиппинских военнослужащих получил травму головы во время столкновения. В Пекине, в свою очередь, утверждают, что именно филиппинские суда спровоцировали инцидент. На произошедшее отреагировали США. Государственный департамент осудил, как сказано в заявлении, опасные и агрессивные действия Китая в отношении филиппинских военных и призвал Пекин прекратить действия, которые, по мнению Вашингтона, дестабилизируют ситуацию в регионе. В США также подтвердили поддержку Филиппин и вновь заявили, что решение международного арбитража 2016 года, отвергшее большинство территориальных притязаний Китая в Южно-Китайском море, остается юридически обязательным для обеих сторон. Президент Никарагуа Даниэль Ортега заявил, что в стране не будут проводить следующие президентские выборы, которые должны были состояться в 2027 году. По его словам, такое решение необходимо, чтобы не допустить прихода к власти оппозиции. Как пишет The Guardian, выступая на церемонии по случаю 47-й годовщины сандинистской революции 1979 года, Ортега также объявил, что парламент примет новые законы, которые, по его выражению, создадут стену против оппозиционных сил. Издание напоминает, что во время президентской кампании 2021 года в Никарагуа были запрещены несколько оппозиционных партий, а основные претенденты на пост главы государства оказались в тюрьме. В 2025 году власти приняли конституционные поправки, увеличив срок президентских полномочий с 5 до 6 лет и наделив супругу Ортеги Росарио Мурильо полномочиями сопредседателя государства. Даниэль Ортега находится у власти с 2007 года. Премьер-министр Венгрии Петер Мадьяр извинился после того, как венгерская шахматистка Юдит Полгар отказалась принять предложение занять пост президента страны. Дорогие сограждане, сегодня я встретился с Юдит Полгар, живой легендой Венгрии. Юдит сообщила, что при нынешних обстоятельствах не будет баллотироваться на пост президента республики. Я сожалею об этом, но с уважением принимаю ее решение. Знаю, что миллионы венгров разделяют мое мнение. Для Венгрии было бы большой возможностью, если бы Юдит Полгар служила венгерскому народу на посту президента, используя свои знания, авторитет, человечность и патриотизм. Я прошу прощения, если мой энтузиазм, вызванный радостью и безоговорочным доверием, привел к ошибкам в коммуникации, которые могли способствовать возникновению этой ситуации и повлиять на ее решение. Я полностью беру ответственность за это на себя. После сегодняшнего разговора я стал уважать Юдит Полгар еще больше. Выдвижение нового президента является частью политических реформ, объявленных правительством Петра Мадьяра после победы его партии ТИСа на парламентских выборах в апреле, завершившей 16-летнее правление партии Виктора Орбана. Реформы также предусматривают принятие новой конституции. До ее вступления в силу парламент Венгрии должен избрать нового президента,
который будет исполнять обязанности главы государства временно либо максимум в течение 5 лет. По данным политика, директор Федерального бюро расследований США Кэш Пател планирует посетить Россию. Как сообщает издание со ссылкой на источники, поездка может состояться в середине октября. По информации журналистов, в программе визита Москва и Санкт-Петербург. Ожидается, что Пател проведет встречи с представителями Федеральной службы безопасности России. При этом неизвестно, предусмотрена ли встреча с Владимиром Путиным. Официально цель поездки не раскрывается. ФБР пока не комментировало сообщение о готовящемся визите. Как отмечает политика, подобные поездки действующего директора ФБР в Россию происходят крайне редко. Последним главой бюро, посетившим страну, был Роберт Мюллер. Его визит состоялся в 2013 году, за год до аннексии Крыма Россией. Если поездка состоится, она станет одним из немногих прямых контактов между руководством американского правоохранительного ведомства и российскими спецслужбами за последние годы. Министерство юстиции США начало проверку Гарвардского университета. Ведомство намерено выяснить, нарушают ли отдельные программы финансовой помощи, финансируемые китайскими источниками, американское законодательство о недопущении дискриминации. По данным Минюста, речь идет о грантах и стипендиях, условия которых предусматривают приоритет для студентов из определенных стран. Ведомство проверяет, могли ли такие ограничения поставить в менее выгодное положение граждан США. В министерстве также отметили, что Гарвард является американским университетом с крупнейшим объемом иностранного финансирования. Согласно официальным данным, вуз задекларировал почти $4,5 миллиарда зарубежных поступлений, из которых более 630 миллионов долларов связаны с источниками в Китае. При этом Минюст подчеркивает, что расследование находится на начальной стадии, и никаких выводов о наличии нарушений пока не сделано. Ранее университет заявлял, что не проводит дискриминационной политики, а действия администрации Дональда Трампа называл ответной реакцией на отказ вуза поступить со своей независимостью и конституционными правами. США объявили о введении новых 50% пошлин на широкий перечень товаров из Канады общей стоимостью около $20 миллиардов. Ограничения вступят в силу через 30 дней и затронут около 5% всего канадского экспорта в Соединенные Штаты. Вашингтон. Сегодня посол Грир выступил с заявлением после того, как президент Трамп воспользовался своими полномочиями в соответствии с разделом 338 закона о тарифах 1930 года и ввел дополнительные пошлины в размере 50% на товары из Канады, чтобы компенсировать дискриминационное отношение Канады к американскому экспорту. Пока администрация продолжает добиваться справедливых и взаимовыгодных торговых соглашений с нашими партнерами, Канада, в отличие от других союзников и торговых партнеров, продолжает принимать ответные меры против Соединенных Штатов за наши усилия по восстановлению торгового баланса и защите американской промышленности в секторах, имеющих значение для национальной безопасности, заявил посол Грир. В частности, Канада убрала американскую алкогольную продукцию с полок своих магазинов, предоставила более широкий доступ на свой рынок молочной продукции из Европейского Союза и ввела ограничения на экспорт американских автомобилей в Канаду со стороны компаний, которые возвращают производство в Соединенные Штаты. Сегодня президент Трамп предпринял решительные меры, чтобы привлечь Канаду к ответственности за ее ответные действия и дискриминационную политику, выполнив свое обещание устранить торговые дисбалансы и обеспечить справедливые условия для американских рабочих, фермеров и бизнеса. Под новые тарифы попадут десятки категорий продукции, включая молочные товары, одежду, мебель, строительные материалы, семена, спортивный инвентарь и другие товары массового потребления. Премьер-министр Канады Марк Карни назвал действия Вашингтона очередной односторонней мерой и заявил, что ранее введенные американские пошлины уже нарушили соглашение о свободной торговле между Канадой, США и Мексикой. Признавая, что за последние 18 месяцев США пересматривают все свои торговые отношения, включая те, которые регулируются соглашением СЮЗМА, Канада представила ряд подробных и комплексных предложений по урегулированию этого спора и модернизации соглашения. Мы готовы активизировать эти переговоры в ближайшие недели. Канада убеждена в преимуществах свободной и справедливой торговли, что подтверждается подписанием нашим новым правительством более 20 новых соглашений об экономическом сотрудничестве и безопасности. Этот торговый спор уже привел к росту расходов для семей, особенно в Соединенных Штатах. Канада готова к интенсивному диалогу с США для решения оставшихся вопросов в интересах граждан обеих стран. Тысячи фермеров на севере Индии вышли на марш в сторону Нью-Дели, протестуя против готовящегося торгового соглашения между Индией и США. Колонны участников направились к столице из штатов Пенджаб и Харьяна. Однако на пути их остановили усиленные полицейские кордоны. Участники акции утверждают, что возможное открытие индийского рынка для американской сельскохозяйственной продукции поставит местных производителей в невыгодное положение.
По их словам, импортируемые товары смогут продаваться по более низким ценам, что осложнит сбыт продукции индийских фермеров. В феврале Белый дом опубликовал пресс-релиз. Разве там не были перечислены соя, кукуруза, хлопок, сухофрукты, яблоки, груши и другие виды сельскохозяйственной продукции? Кроме того, там говорилось и о других сельскохозяйственных товарах. Так что же хочет сказать нам правительство? И что означает выражение «широкомасштабное торговое соглашение»? Министр торговли и промышленности Пиюш Гоял должен объяснить нам его смысл. Я хочу сказать господину Пиюшу Гоялу: вы важный министр, и, возможно, мы не так образованы, как вы. У вас есть множество экспертов. Пригласите лидеров фермерских организаций и представителей СМИ, и давайте обсудим это напрямую. Пусть вся страна увидит эту дискуссию. Если ваше торговое соглашение действительно настолько выгодно, почему вы не выносите его на обсуждение в парламент? Почему заключаете его тайно? Это предательство. По данным властей, переговоры между Нью-Дели и Вашингтоном о промежуточном торговом соглашении продолжаются уже несколько месяцев. Однако окончательного компромисса сторонам пока достичь не удалось. Дополнительным фактором давления стали торговые расследования США, которые, по оценкам аналитиков, Вашингтон использует для продвижения более широкого доступа американской продукции на индийский рынок, а также для увеличения закупок Индией американских энергоносителей и продукции оборонной промышленности. В восточной части Испании продолжается борьба с крупным лесным пожаром. Возгорание произошло в районе муниципалитета Ихульве в провинции Теруэль. По данным властей, огонь уже уничтожил около 1000 гектаров природной территории. Всю ночь пожар тушили подразделения военного чрезвычайного управления Испании совместно с региональными пожарными службами. Спасатели сдерживают распространение огня и защищают населенные пункты и объекты инфраструктуры. В регионе объявлен 2-й уровень пожарной опасности, который вводится в случаях, когда существует угроза для жителей и инфраструктуры. Ситуацию осложняют аномально высокие температуры и засушливая погода. Государственное метеорологическое агентство Испании объявило предупреждение об экстремальной жаре. По прогнозам синоптиков, страна вступает в 3-ю волну жары с начала 2026 года, что повышает риск возникновения новых природных пожаров. Не менее 25 человек погибли в результате наводнений и оползней, вызванных проливными дождями на севере и северо-востоке Индии. Об этом сообщили местные власти. По прогнозам синоптиков, в ближайшие дни в регионе ожидаются новые осадки. Особенно сильно пострадали округа Пунч и Раджури в индийской союзной территории Джамму и Кашмир. После сильных ливней там сошли селевые потоки, которые разрушили строительные площадки, повредили автомобили, магазины и жилые здания. Многие улицы оказались покрыты толстым слоем грязи и обломков. Поводком смыло строительные материалы, запасные части для техники и тысячи мешков цемента. Местные жители также сообщают о серьезных потерях. Повреждены дома, уничтожены товары в магазинах, пострадало имущество и школьные принадлежности. Жители призывают власти оказать помощь пострадавшим семьям, поддержать восстановление жилья и бизнеса. В пострадавших районах продолжается расчистка дорог и улиц. А специалисты оценивают масштаб ущерба.